Ребята, сегодня у нас с вами интересный урок, и тема этого урока – это экология. Мы поговорим сегодня с вами об экологии. Что такое экология? Может быть, кто-нибудь знает? Экология – это где мы учимся всему, например, учимся не засорять планету. Это когда мы пытаемся сделать мир лучше, убираемся, стараемся как-то помочь природе. Это когда мы помогаем природе, чтобы она не погибала, садим растения и убираем мусор в лесах. А с чем у вас ассоциируется экология? Попробуйте это изобразить. Большие молодцы, все отлично справились. Но еще экология прежде всего начинается с нас и с меня. И поэтому я предлагаю вам отправиться на субботник. Кто за? Много чего. Бумажки. Они не хотят. Мы сейчас собирали мусор, собирали бутылки, да, Ваня? Да, и очищали лес от мусора. Да. Что? Нашли муравейник. И посмотрели, как муравьи там живут. Ходили по лесу, собирали стекло, банки, бумагу, Железные палки. металл, да, мы находили. Стекло, Пластик. Занавески. Собирали мусор, несмотря на брезгливость, несмотря на грязные бутылки, на какие-то сапоги. Собирали все. Молодцы, все собрали. И это здорово, то, что они понимают, что нужно лес сохранять чистым, что очень много мусора. Девочки заметили, что очень много мусора, и они не понимают, почему же взрослые оставляют за собой мусор. По-моему, даже так нечестно, что мы убираемся, как-то стараемся для леса что-то хорошее сделать, а они только портят. Мне больше приятнее видеть лес, когда он чистый, когда трава, когда
когда поют птицы. Чтобы много было деревьев и росло все больше и больше. Надо беречь природу, ведь мы питаемся грибами, клубникой и всем прочим. Чтобы она была красивой, чистой. Да, и чтобы была зелень вокруг. Да. Вообще природа нужна. Нужна природа. Ребята, скажите, вам понравилось сегодня? Да! Что понравилось больше всего? А еще? Кушать! Мы хорошее дело сделали? Да! Умнички, молодцы. Я вами очень сильно всеми горжусь, вы большие молодцы. Пойдем на тарелку мусор убирать. Договорились? Сохраним природу! Раз, два, три, ура!